Я лежал в постели и не мог заснуть. Я был один дома, в тихую, безлюдную ночь. Я ворочался, пытаясь найти удобное положение, но все равно мне было неспокойно. Что-то сегодня ночью было не так. Я ворочался и ворочался, пока наконец не нашел удобное положение. Я закрыл глаза, но не почувствовал больше разницы. В комнате было так, слишком темно, чтобы увидеть хоть что-либо. Я лежал тихо и неподвижно. Тело расслабилось, и разум затумнился, и я наконец был готов к необходимому мне отдыху. Вдруг тишина была нарушена. Мои глаза широко открылись, и в голову сразу полезли страшные мысли. Тук-тук. Почти без всяких сомнений это был звук удара кулака по стеклу. Но нет, этого не может быть. Зачем кому-то будить незнакомого человека у него дома? Подумай логически. Если кто-то хочет вломиться, то зачем ему стучать в окно? Они просто разбили бы окно, взломали дом и наделали много шума, либо пытаясь бы вести себя как можно тише. Зачем стучать? Монстров не существует. Я немного успокоил себя и мог просто посмотреть в окно. Но я отвернулся в другую сторону, слишком напуганный, чтобы повернуть голову, боясь увидеть свой самый большой страх за окном. И все же, что это может быть? Может быть, пара птиц ударилась мне в окно? Нет, это слишком неправдоподобно. Может, это какие-нибудь детишки гуляют ночью и стучат в окна, чтобы повеселиться? Это возможно. Давай еще подумаем. Может, это мое воображение? Может быть, я услышал необычный скрип в доме, и моя паранойя превратила его в стук? Тук-тук. Нет, определенно это не мое воображение. Эти чертовы дети постоянно шалят. Они не сдадутся, пока не получат какой-то реакции. А может быть, какой-то-нибудь ужасный урод стоит на улице, который только и ждет, когда я выйду, чтобы напасть на меня. Не будь параноиком. Кроме того, он снаружи, я внутри. Пока я не услышал треск стекла, я знаю, что я в безопасности. Монстров не существует. К тому же, я еще не совсем сюда переехал. Может быть, эти дети поймут, что я крепко сплю и оставят меня в покое? Тук-тук. Нет, это не могут быть дети. Ни один ребенок не будет так долго ждать, пока только ради того, чтобы разозлить кого-то. Им было просто стало скучно, и они двинулись бы дальше. Но что бы это ни было, почему серийный убийца из всех людей на свете выбрал именно меня? Подумай логически. Монстров не существует. Не будь параноиком. Они снаружи, я внутри. Пока я не услышал треск стекла, я в безопасности. Но если это не монстр и не убийца, тогда кто? Просто притворяясь, что спишь, и может они уйдут? Тук-тук. О боже, я не могу не думать об этом стуке. Я ненавижу этот непрекращающийся шум. Пожалуйста, уходите, оставьте меня в покое, я теряю надежду. Кто бы это ни был, он собирается зайти внутрь и сделать со мной что-нибудь ужасное. Выдохни, теперь сделай глубокий вдох. Я ощущаю, как сердце выскакивает у меня из груди. Просто расслабься. Монстров не существует. Помни, они снаружи, ты внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Повторяй это. Не позволяй страху победить себя. Просто делай вид, что не спишь. Не шевелись. Тук-тук. Помни, они снаружи, ты внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Монстров не существует. Просто делай вид, что спишь, и молись, чтобы это закончилось. Тук-тук. Помни, они снаружи, ты внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Слезы начинают истекать по моему лицу. Монстров не существует, монстров не существует. Я начинаю тихонько шептать про себя. Они снаружи, я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Они снаружи, я внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Тук-тук. Я больше не могу это выносить. Я сойду с ума, слушая этот стук. В конце концов, если я посмотрю, кто там, я успокоюсь. Сделай глубокий вдох. Я повторяю себе еще раз. Они снаружи, а внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Они снаружи, а внутри. Пока я не услышу треск стекла, я в безопасности. Я сделаю еще несколько вдохов. Мое сердце стучит с такой силой, что готово вырваться из груди. Я медленно проворачиваю голову в окно. Мое сердце останавливается. Я слишком напуган, чтобы кричать или пошевелиться.
Я повернул голову и увидел бледную фигуру с бусинками черных глаз, смотрящими сквозь меня, прямо мне в душу. Ужасная ухмылка расползалась по его лицу. Все это время оно стояло внутри, стучало в мое